вечно орущая манда, не затыкаясь никогда, несется вновь туда-сюда. Если ребенок твой орет, не закрывает он свой рот, то он с нее пример берет. Да. Давай, кофе. Ой, Миша, да ты разговариваешь? Нет, блядь, не разговариваю, но теперь, видимо, начинаю, потому что у меня сил больше нет. Ой, Миша, ты чего кричишь? Тебе нужно варенье покушать. Наберу-ка я говняшек и, помоев, натащу. Сотню умерших букашек и мешотку угощу. Бесит! Заткнись нахуй! Ненавижу твои странные песни, мразь! Ой, Мишка, да чего это с тобой? Из-за тебя, дубина туполобая, у меня до сих пор нет самки! Я нашел единственную на весь лес, но ты каждый раз нам свидание портишь! Из-за твоего ублюдочного характера тебя и бросили родители посреди леса у железной дороги! И я тебя терпеть больше тоже не собираюсь, понятно? Пошла нахер отсюда, я жить хочу! Ну у тебя, Мишка, ты чего-то сегодня сам не свой. Я домой пошла в куклы играть. И косынку сними, дура, ты ее недостойна, сволочь поганая. Ёлки зеленые, ты неужели свалила наконец? Шла. Здесь кто-нибудь есть? А? Дай чеснок! Эй, медведиха, вылезай! У меня для тебя сюрприз! Эй, да почему никого нет? Куда подевались все звери?